Храпом страдают как взрослые, так и дети, но причины у всех разные. Хотя и тем, и другим предлагают хирургическое лечение. Но прослушав это видео, вы поймете, что в 90% случаев в этом нет необходимости. В детском возрасте предлагают удалить аденоиды, аденотомию, или тонзиллэктомию, удалить небные миндалины, гланды. А взрослым предлагают увулопалатофарингопластику, когда удаляют часть мягкого неба, язычок и проводят хирургическую пластику мягких тканей глотки. Но если у вас храп, в первую очередь нужно обращаться к лор-врачу, который будет лечить хроническое воспаление лор-органов. Давайте рассмотрим статистику. Из 100 человек, страдающих храпом, у 90 нарушено носовое дыхание. И только у 10 нет патологии лор-органов. Храп развивается по другим причинам. Об этом я расскажу чуть позже. У 20 из 100 человек развивается апноэ. Очень неприятное и даже иногда страшное состояние остановки дыхания во время сна. Обратите внимание, человек, который храпит, дышит через открытый рот. Он же не храпит с закрытым ртом. Таким образом, основываясь на своей практике, я могу с уверенностью утверждать, что храп возникает в результате сужения верхних дыхательных путей, когда повышается сопротивление носовых ходов току воздуха, в результате чего в носоглотке повышается давление воздуха, а на фоне снижения тонуса мягких тканей развивается вибрация. Я покажу на макете. Воздух при вдохе, протискиваясь через узкие носовые ходы, в носоглотке создает воздушный поток с избыточным давлением. Но этого еще недостаточно для того, чтобы развился храп. Для этого нужен сниженный тонус мягкого неба. В каких случаях мягкое небо начинает вибрировать? В первую очередь это воспалительные процессы в полости носа, которые распространяются на ткани мягкого неба. Это воспалительные заболевания носоглотки. И самая главная причина – это хронический тонзиллит, воспалительное состояние небных миндалин, в результате чего воспаление утяжеляет слизистую. Воспаление – это всегда инфильтрат, это всегда отек. В результате этого орган разбухает, утолщается, утяжеляется, а когда человек лежит, то мягкое небо, расслабляясь, повисает в просвете глотки. Создается вибрация. Но и этого недостаточно для того, чтобы развился храп. Есть еще одна причина. Есть такой нервус вагус, блуждающий нерв. Или ночь называют царство вагуса. Сейчас расскажу. Блуждающий нерв, он относится к 10-й паре черепных нервов. То есть, выходя из черепа, он проходит через шею, попадает в средостение и проникает в брюшную полость. Это очень длинный нерв, поэтому его называют блуждающий. Он блуждает. Этот нерв оказывает двигательную, чувствительную, парасимпатическую иннервацию. Это смешанный нерв, который воздействует чуть ли не на все внутренние органы. Он иннервирует мышцы глотки, гортани. Он участвует в ритме сердца. Он участвует в перистальтике и секреции желудка и кишечника. На самом деле этот нерв оказывает огромное влияние на наш организм, но нас интересует глотка. Во время сна, царства вагуса, блуждающий нерв своим парасимпатическим влиянием вегетативной нервной системы, он тормозит и расслабляет мышцы мягкого неба. И мягкое небо повисает. Но мягкое небо не превращается в соплю, которая будет болтаться. Ведь ткань имеет тонус, ткань имеет тургор. И тем не менее, расслабившись, ткань все равно имеет какую-то плотность. Поэтому этого тоже недостаточно для развития вибрации. И вот как раз вот та инфильтрация, отек
мягких тканей в результате воспалительного процесса как полости носа, так и глотки вызывает утолщение мягкого неба, утолщение ткани мягкого неба. Добавим сюда патологический секрет. Допустим, у человека хронический гайморит. Сопли или гной, которые вытекают из соустья, они попадают до 80% соплей, идут сзади, назад в носоглотку, они попадают на мягкое небо, они стекают по мягкому небу, и гной своим прямым контактным действием оказывает раздражающее воздействие на мягкое небо, вызывая его реактивное воспаление. Так вот, воспаление мягкого неба язычка приводит к его утолщению и утяжелению. Добавим сюда еще релаксацию, которая возникает ночью, и получается, что у нас есть тяжелый и расслабленный лоскут мягких тканей, который начинает вибрировать при повышенном давлении воздушного потока, проходящий из носа в глотку. Вот представляете, модель храпящего человека. Первое – нарушение носового дыхания. Второе – отек, утяжеление, инфильтрация мягкого неба и расслабляющее действие блуждающего нерва во время сна. Ночью. Ночь – это царство вагуса, напомню. Вот эти три фактора, они участвуют в механизме развития храпа. Для чего я вам это рассказываю? Мы будем говорить о лечении, и мы вспомним этот механизм, потому что если мы четко понимаем механизм, значит мы можем разработать лечение такому пациенту. Поэтому совершенно нет никакой необходимости проводить таким людям операцию, потому что такая операция, кстати, я по поводу операции забыл еще сказать, есть еще один метод, когда в мягкое небо вживляют нейлоновые нити, таким образом повышая плотность и тургор как мягкого неба, так и язычка. Но это все инвазивные методы, это болезненные методы. Кстати, после увулопалатопластики люди долго не могут кушать, от 3 недель до месяца. Не забываем еще тот факт, что если отрежут мало, храп не перестанет. Отрежут много, пища может попадать в носоглотку, потому что мягкое небо, оно вообще для чего нужно-то? Не для того, чтобы вы храпели. Это как занавеска, которая разделяет глотку от полости носоглотки. Когда вы жуете, и вот этот большой мышечный пучок, язык, проталкивает пищу, то мягкое небо натягивается между твердым небом и задней стенкой глотки, разделяя глотку от носа для того, чтобы пища, а пища проглатывается под большим давлением, не пролезала кверху, особенно жидкая пища. Суп, представьте, едите, а он вам попадает в нос. И такие осложнения тоже бывают. Ну и вообще, в целом, оперативное лечение, оно не воздействует на причину, потому что нервус вагус – это особенность парасимпатической нервной системы. Вот такая у вас нервная система. И вообще, блуждающий нерв, он всегда у всех людей расслабляет мышцы глотки во время сна. Дальше. Воспалительный процесс. И операция на это никак не действует. То есть причину мы не устраняем. Воспалительный процесс операция тоже не устраняет. Поэтому эти меры носят временный характер, в результате чего человек через полгода-год опять начинает храпеть. Потому что отек, воспаление не убрали, все это также увеличивает, утяжеляет слизистую. Слизистая может гипертрофироваться, также увеличиваться, и нервус вагус также будет ночью расслаблять мягкое небо. Идем дальше. Еще стоит заметить, что храп чаще всего возникает у полных людей. Ведь человек полнеет по всему организму, и жировая прослойка, она увеличивается не только на животе, руках, шее, затылке, и мягкое небо тоже может утолщаться за счет жировых отложений. Достаточно 2-3 лишних граммов, все это будет утяжелять мягкое небо, что создает состояние для вибрации. Далее, я не рассказал вам о храпе детском. Мы сейчас продолжим взрослую тему, но про детский храп тоже нужно объяснить, почему возникает храп. На самом деле храпят
дети не потому, что вибрируют аденоиды. Аденоиды хоть и вырастают в большую ткань, не вырастают, вырастать неправильно сказано. Аденоиды – это лимфоидный орган, который увеличивается за счет отека, инфильтрации, притока крови, лимфы. То есть это такое функциональное увеличение за счет гиперработы. То есть аденоиды слишком перегружены инфекционной нагрузкой, поэтому они, как иммунный лимфоидный орган, работают много, и они начинают увеличиваться в размере за счет вот именно вот этой иммунной инфильтрации. Так вот, сами по себе аденоиды – это довольно такая плотная мясистая ткань. Она не будет вибрировать, как мягкий язычок, создавать храп. Но когда ребенок вдыхает, аденоиды находятся в основании черепа, в носоглотке, они в этом месте закрывают воздушный столб. И между твердым, мягким небом и аденоидной тканью возникает очень маленькая щель, маленький просвет. Так вот, воздух с силой, с большим потоком, протискиваясь между аденоидной тканью и мягким небом, точно так же затрагивает язычок, создавая его вибрацию. Ребенок начинает храпеть, как взрослый. Но мы вернемся к теме тех воспалительных состояний, которые вызывают храп у взрослых людей. И здесь бы я хотел отметить такую анатомическую особенность. Небные миндалины, расположившись по бокам глотки, спереди и сзади имеют небные дужки, которые кверху поднимаются и вплетаются в мышцы мягкого неба. То есть фактически это один анатомический лоскут. То есть мягкое небо, окружая небные миндалины спереди и сзади, с обеих сторон, принимает на себя тот воспалительный процесс, который реактивно распространяется с этих миндалин на мягкое небо через небные дужки. И это играет роль в увеличении и утяжелении мягкого неба. И очень важно отметить такую коварную особенность. Хронический танзелит – это та болезнь, о которой многие пациенты не знают. Если мы возьмем 100 человек, прохожих, 80 из них будут страдать хроническим танзелитом. 40 из этих 80 даже и знать не будут, что у них хронический танзелит. И только 40 человек согласятся с диагнозом. Возникает это из-за того, что хронический танзелит – это болезнь, которая протекает со скрытыми, мало проявляющимися симптомами. Ну, кто из вас обращает внимание на то, что слегка першит горло, или чувство жжения, пощипывания в глотке, или появляются гнойные пробки? На практике я вам скажу так, что с гнойными пробками и неприятным запахом в основном приходят девушки. Мужчин это как-то не особо беспокоит. Вот. Хотя мужчины тоже приходят, но больше всего девушки. То есть некоторые из вас вообще не обращают внимания на те симптомы, которые являются признаками хронического танзелита. Я не буду говорить о том, что хронический танзелит – это очень неприятная, опасная болезнь, которая таит за собой серьезные осложнения со стороны сердечно-сосудистой системы, почек, суставов. И вообще, я всегда говорю одно и то же, нет ни одного органа, который бы не страдал от хронического танзелита, разве что только ногти и волосы. Кстати, урологические заболевания могут быть сопряжены с хроническим танзелитом. Таким образом, многие храпящие мужчины даже не подозревают, что одной из причин развития храпа является хронический танзелит. Ну а чем опасен храп? Во-первых, как я уже сказал, из 100 храпящих человек 20 испытывают апноэ. Это остановка дыхания во время сна. Очень вредное состояние. В это время мозг испытывает гипоксию, то есть кислородное голодание. Все это негативно сказывается на нервной системе. Ну, в литературе даже описаны смертельные случаи, очень редкие смертельные случаи, когда человек умирал во сне,
как раз вот от этой гипоксии, хотя причиной смерти называли инсульт. Но не будем о грустном, хотя я это озвучу, должен был вам. Человек, который храпит, он не высыпается. В течение дня он вялый, разбитый, он может заснуть за рулем, он может заснуть в метро, на работе. Ну и вообще наш мозг должен отдыхать ночью, мозг должен получать кислород, потому что именно в ночное время необходимость кислорода у мозга больше, чем даже днем. Ну и еще одна неприятная составляющая храпа – это дискомфорт для окружающих людей. Ведь на храп чаще всего жалуются не те, кто храпят, а их окружение. И храп может быть настолько громкий, что даже жалуются соседи. Ну а теперь о лечении храпа. Как вы уже поняли, давайте отсечем варианты с хирургическим лечением за исключением тех, помните, 10% храпящих людей, которые храпят без воспалительных причин полости носа и глотки. Вот у таких пациентов действительно храп возникает чисто по неврологическим особенностям. То есть, так работает вегетативная нервная система, так возбуждается парасимпатический блуждающий нерв, который своим действием перерасслабляет мягкое небо. И вполне возможно, что у таких людей анатомия глотки или анатомия мягкого неба имеет такое строение, что оно приводит к этому храпу. Но это всего лишь 10%. В этом случае, конечно, я соглашусь, если вы устали от этой болезни, можно сказать, даже состоянием, то, конечно, прибегайте к хирургическим способам увула палата фарингопластика, но, конечно, это неприятная тяжелая операция. Если мы говорим про остальных 90% людей, то в этом случае достаточно разобраться в диагнозе. Я вам уже объяснил, что проблема первая в полости носа. Как правило, это воспалительные заболевания носа. Это вазомоторный ринит, который, кстати, может протекать на фоне искривленной носовой перегородки. И попутно, замечу, я должен про это сказать, что часто хирурги пытаются навязать операцию по исправлению носовой перегородки. Действительно, носовая перегородка, она усугубляет носовое дыхание, но она не является причиной вазомоторного ринита. Она усугубляет вазомоторный ринит, но не является причиной. Поэтому, когда мы пролечиваем вазомоторный ринит, полости носа, носовые ходы становятся шире, и носовая перегородка не мешает. Я замечу, что 90% населения планеты Земля имеют кривые перегородки, и это не повод им их оперировать. Далее, хронические гаймориты, у детей аденоиды. Все это воспалительные заболевания, которые можно пролечивать без хирургического лечения. Хронический танзелит можно пролечивать без хирургического лечения. Поэтому, когда мы устраним вот эти две причины из трех, третья – это нервус вагус, воздействие блуждающего нерва, то механизм развития храпа не состоится. То есть нос будет дышать хорошо, не будет создаваться большого давления в носоглотке, мягкое небо не будет утяжеляться от воспаления полости носа или от хронического танзелита, мягкое небо приобретет тургор, оно будет более плотным, оно уменьшится в размерах, я это наблюдаю по нашим пациентам, и храп проходит. И уже одного блуждающего нерва недостаточно для того, чтобы развить этот храп. То есть я хочу сказать так, что в 90% случаев храп можно вылечить безоперационно. И я вам это рассказываю только на основании тех данных, на основании той практики, которую мы кумулировали в нашей клинике. Основная масса пациентов, которые приходят с заболеванием на гайморит, хронический танзелит, они могут даже не жаловаться на храп, но выздоравливая попутно, как бонусом, радуются и рассказывают: доктор, а у нас еще и храп прошел. Ну а у меня на этом все. Желаю вам полноценного и тихого ночного дыхания.